Это наш общий дом. И ты не имеешь права меня сюда не пускать. Оказалась она в очень тяжелой жизненной ситуации. Вынуждена скрываться с 6 детьми от бывшего мужа. Он бил меня, бил моих детей. Постоянно препятствуют общению. Я люблю своих детей. А какого черта тогда вы живете в этом доме, она на съемной квартире? У меня нету другого жилья. То есть вы в тюрьму пойдете, понимаете? Вместе со своей мамой тоже наносили мне побои. Открыл колодец, и туда провалилась наша 2-летняя дочь. Из шикарного дома за 10 миллионов, от прекрасного мужа, взяла и свалила в кризисный центр. Ты знала, что он детей любит. По-больному ему сделать. Почему ваш брат просто не съедет оттуда? и всё? Есть где жить, и там есть квартира мамы. Или вам теща ваша бывшая покоя не дает? Ну да, она очень сильное влияние имеет на мою бывшую супругу. А какое она влияние это имеет, я не понимаю. Давайте у Марины спросим. Надеюсь, без драки будет. Добрый день. Саш, ты помнишь песню? Не ходи к нему навстречу, не ходи. У него гранитный камушек в груди. Как-то мимо меня прошла эта песня. А ты не хочешь спросить, почему именно сейчас я ее вспомнила? Почему? А я тебе не скажу, в ходе программы выяснишь. Его закрутило. Сегодня в нашей студии Екатерина Гамбурян из Москвы. Екатерина, здравствуйте. Здравствуйте, Юлия. С чем вы к нам пришли? Рассказывайте. Приехала попросить у вас помощи для одной женщины. Оказалась она в очень тяжелой жизненной ситуации. Вынуждена скрываться с 6 детьми от бывшего мужа. 6 детьми? 6 детьми, да. Господи, а что случилось-то? Постоянно подвергалась насилию моральному, физическому. Находилась она в центре 2 недели где-то. Вместе с детьми? Вместе с детьми, да. Вот. Ну, потом как-то решился вопрос насчет квартиры. Вот они переехали туда. Постоянные угрозы. А она какая-то ваша знакомая? Как вы про нее узнали? Год назад, абсолютно случайно, в одном из пабликов я прочитала ее историю. И как-то вот так меня это тронуло, потому что я сама мама, да, думаю, как вот девушка оказалась на улице с 6 детьми, никакой помощи, тем более еще как бы родители у нее живут в Казахстане, поддержки не было, она была одна. Ну, как-то мы так разговорились, нашли общий язык и начали поддерживать общение. А давайте мы сначала посмотрим, потому что у нас есть как раз то, что тогда в группе написала ваша подруга, и фрагмент из ее дневника личного. Несмотря на недостатки бывшего, я надеялась, что это временно. Пройдет, он осознает, что так себя вести нельзя. Но с годами становилось только хуже. Он стал совсем неадекватный. Доходило до того, что он доводил меня до состояния аффекта. Мне с 2 грудными детьми, на тот момент 5-месячными, пришлось уйти из дома. Водит сейчас без зазрения совести баб в дом. Своим новым жертвам говорит, что у него 2 детей, что полностью нас обеспечивал. Также говорит, что имущество его я хочу отнять. Когда я в роддоме по его вине лежала на сохранении с близнецами, он требовал, чтобы я свою старшую дочь заставила сидеть с нашими детьми. Когда понял, что не выйдет, сказал, что будет сын сидеть с детьми. Мой бывший супруг вместе с нашим общим сыном Николаем находился на территории Казахстана. Он дернул ребенка за руку, после чего ребенок долгое время плакал и не успокаивался. Боль не проходила, ребенку наложили шину. Вернувшись с приема невролога с близнецами, увидела такую картину. На мой вопрос, что это такое, мой сын сказал, что мне сказали не говорить. Как оказалось, мой бывший муж ударил моего сына от первого брака по лицу. Детей неоднократно бил, ситуации побоев были разные, в скандалах получала и я. Сейчас он в поиске новой жертвы, кто будет ему снова создавать комфорт и не посягать при этом на его свободу. Получается, что 6 детей, но только сколько? 4 у них совместных. А 2 старших у нее от предыдущего первого брака. да. Угу. Да. А сейчас она где? Ой, сейчас она проживает на съемной квартире в Краснодаре. А вы уже, получается, год общаетесь, Год, да? да, мы год поддерживаем связь. Но не виделись? Мы не виделись, нет. Ну, смотрите, вы год с ней знакомы, ни разу не виделись, мы тоже с ней еще не встречались. Давайте Ирину позовем к нам в студию. Здравствуйте.
действительно, все, что рассказала моя подруга, это правда. Мой бывший супруг оказывал на меня, на детей физическое и психологическое насилие. А сейчас, на данный момент, у него задолженность по алиментам в 500 000. Он поначалу не платил, пока я не обратилась к приставам о привлечении его к административной ответственности. Сейчас он так платит, но не полную сумму по суду. Если он тиран, если он насильник, как быстро вы это поняли и как умудрились от тирана и насильника 4 детей все-таки родить? Ну, в любом случае, еще будучи беременной первым ребенком, я заметила за ним некоторые особенности в плане находила переписки с женщинами. Заметила, что он пропадает допоздна на работе, как он говорил. Денег в дом приносить перестал сразу после рождения ребенка. А сколько вы были знакомы с ним до момента, как вы забеременели? Мы вообще были с детства знакомы, росли в одном дворе. Но с подросткового возраста не виделись. И уже вот после того, как поразводились, у него свой брак был, у меня свой брак. А, он тоже развелся, Да, да? он тоже развелся. У него на тот момент было 2 детей, он был разведен. Ну, как бы нашлись общие интересы, стали встречаться и поженились, можно сказать, очень быстро. Мне казалось, что это мужчина моей мечты, какой он молодец, и с детьми играет, и деньги в дом носит, и плачет, переживает, что он плакал, вот ему не давали видеться с его первыми детьми. Судя по тому, что вы пошли на 2-ю беременность с легким сердцем, ничего не предвещало, что вы расстанетесь? Или все-таки задумались? Да, беременность, конечно, была непланированная, но в любом случае дети все мои желанные. Независимо от того, что он не хотел этого ребенка, он относился нормально. А когда двойняшками забеременела, тогда прям скандалы начались. А он вам открыто об этом говорил, что я не хочу, иди делай аборт? Да, он прям так и говорил. Причем это он не только мне, он говорил это моей маме. Все это очень... А вы что? Я не хотела слышать эти слова. Я сказала, что это твое право не хотеть. Но делали мы их вместе, значит, убивать должна я одна. И у меня вот даже мысли не было о том, чтобы сделать аборт. А когда он руки начал распускать? Впервые он кинулся на меня. Это мы жили в Челябинске. Я убегала от него, спряталась в ванной, он с ноги дверь выломал. Вот если это уже все началось с первым ребенком, как же так случилось, что вы с ним на тот момент остались, поверили, не просто остались, а еще 3 детей родили? Получалось так, что он ругался, через полчаса, час он подходил, обнимал, говорил, что я люблю, вот извини, все, так не будет, и все повторялось. Где вы жили? Вообще мы приехали с Казахстана, купили квартиру в Челябинске. А у вас гражданство российское? Да, российское. Там же мы получили гражданство. А купили эту квартиру на какие деньги? Мои родители мне помогли. А теперь он живет в этой квартире? Нет, эту квартиру мы продали и Так. переехали в Краснодар в 2021 году. А там купили Там что? мы купили дом ипотечный. А материнский капитал где у вас? Материнский капитал он отказался использовать, сказал прямо мне, что я не хочу, чтобы твоим старшим детям выделялись доли в этом доме. Понятно. А сейчас вы в разводе, алименты он не платит. А пособия какие-то за детей получаете сейчас? Да, в этом году мне одобрили единое пособие, и благодаря им я сейчас вот и То есть проживаю. вы живете на детские деньги, по Да. сути дела. А Понятно. кто живет в этом доме? В этом же доме живет он. Он живет? Только он, да. Так, а вы подавали на раздел имущества после Я развода? подала на раздел имущества, но процесс затянулся. А вы ипотеку закрыли уже? Нет. А кто ее закрывает? Он ее погашает ежемесячным платежом. Я предлагала мирное решение, чтобы он на съемном жилье жил, а я с детьми осталась в доме и даже согласна была платить этот ежемесячный платеж. Он отказался, сказал, мы поделим дом, поделим все имущество, поделим кредиты, которые там он набрал. Вы сейчас снимаете жилье, верно? Да. Вы нас пригласили в гости, давайте посмотрим. Я многодетная мама, счастливая обладательница 6 детей. Это Сонечка. Здесь мы рисуем. Это кухня. Кухня небольшая, но места нам все хватает. Это Витюша, один из двойняшек. Тоже любит почиркать. Еще на столе любит посидеть. Да, Витюш? Ну, конечно, тяжело бывает.
Ну, старшие дети помогают, мне старшая дочка помогает, ей уже 17 лет, сын помогает, старший мужчина растет. Малыши в садик не ходят, я сама ими занимаюсь. Образование, благо дело, есть, помогает. Спальня у нас большая, с детками здесь отдыхаем. Вторая спальня тоже большая. Детки здесь играют. Ну, тут одна кровать, это еще я покупала в дом. Это здесь на квартире были. Ну, очень много мебели здесь, которую я покупала именно. Суды были по определению места жительства детей, порядку общения? Я подала на лишение его родительских прав и думаю, что вопрос этот решится внутри этого суда. Почему вы решили его лишить родительских прав? Потому что боюсь его физического насилия, его воздействия на меня, на детей. Он однажды, когда пытались встретиться, он пытался вырвать ребенка с коляски. Это как произошло? Он попросил о встрече, я согласилась. В общем, ходил, молчал, дети его не знают, они маленькие. Мы уехали в кризисный центр, когда им было 5 месяцев. И, соответственно, он лезет к ребенку, его пытается отстегнуть, я его прошу, чтобы он это не делал, ребенок начинает плакать. Как вы решились и почему в кризисный центр? Больше некуда было? Мне больше некуда было идти, я вышла из дома буквально с минимальным количеством одежды, на коляске. А что-то произошло? Что стало последней каплей? Почему вы ушли? Он бил меня, бил моих детей. Это не было какой-то одной последней капли, это было все до кучи. Мы попросили вашего бывшего мужа записать видео про тот дом, в котором вы все вместе жили. Он довольно подробно это сделал. Давайте посмотрим. Вот наш дом, где мы жили. Вместе с Ириной. Ремонт еще не законченный. Это наша кухня. Да, когда Ирина съехала, шторы поснимала, посуду всю. Пришлось самому все купить. Санузел на первом этаже. Все своими руками. Сам плиточник, мастер. Лестницу еще как бы не сделал. Пока черновой отделки. Это вот наша комната с Ириной раньше была. Это детская комната. Большая была. Тут Кирилл, Коля, Соня у нас тут. Здесь у нас спальная кровать стояла. Дети у нас тут спали. Сейчас пустая комната. Я рассаду посадил, огурцы. В этой комнате старшая дочь Надя, девочка взрослая, тут жила. Сейчас пустая, полки остались, здесь стол стоял. По детям скучаю, конечно, очень сильно. Хочу, чтобы с ними видеться, встречаться. Ирина постоянно препятствует общению, встречам. У него вообще цель-то какая? Полностью дом у вас забрать? Ну, он, да, предлагал мне 2,5 миллиона, то есть то, что мы туда вначале вложили, и все, и машину, и до свидания. А сколько сейчас может стоить дом? 10,5 миллионов. А вам он предлагает 2,5 и машину. А машина сколько стоит? Какой долг? 1,5 еще? миллиона. Какой долг по дому еще осталось выплатить? 3 миллиона 100. Я ему предлагала, говорю, давай 6 миллионов, я согласна, и плюс машина, и я оставлю тебе этот дом. Он отказался. Он сказал, я спущу тебя с небес. Про финансовую ситуацию, наверное, Иван знает лучше, чем мы. Давайте его позовем и спросим, что он хочет на самом деле. Всем здравствуйте. Ирина, я просто не понимаю, зачем вот эта ложь, провокация вот эта. Я никогда тебя не бил, не оскорблял так, как ты это все красочно описываешь. Я не делю дом. Я пытаюсь только добиться встречи с детьми. Я люблю своих детей. Я очень сильно по ним скучаю. А какого черта тогда вы живете в этом доме, а она на съемной квартире? Ну, она
сдает свою квартиру, и в этом же доме просто доплачивает и снимает квартиру с большей Да квадратурой. это вопрос-то не в этом. Вопрос Мы в том, говорим что... про то, что если вы такой хороший отец и так скучаете по детям, то дети должны жить в доме, а вы на съемной квартире. Вот и всё. Согласен, но у меня такой ситуации, как у Ирины, нету. У меня нету другого жилья. Но вы же И- мужик взрослый, можете зарабатывать себе на съемную квартиру. Ну, это легко так рассуждать. Сидя. Легко. А на самом деле платить ипотеку, Так она вам предлагала, что она будет платить алименты ипотеку. первым детям, алименты Опять, первым алименты... детям Давайте первого так. брака, Подождите, алименты, второго. послушайте меня, алименты первым детям, она какое к этому отношение имеет? Никакого. Не, ну Это я ваши в том дети. плане, что финансовая нагрузка какая у меня. Финансовая нагрузка, вам предлагали облегчить эту нагрузку, и была договоренность, как я понимаю, по крайней мере на словах, что ваша супруга бывшая выплачивает ипотеку по этому дому, и они с детьми живут там спокойно. Значит, вот у вас финансовая нагрузка упала. Те деньги, что вы платили за ипотеку, можете потратить на аренду съемной квартиры, не так? Ну, во-первых, там, где мы живем, я построил мастерскую, я Вот. там и работаю. Вот, отлично. Сколько вы зарабатываете в этой построенной мастерской? В среднем где-то 100-150 тысяч. Вы сейчас должны для того, чтобы гасить долг, для того, чтобы ни одна жена, ни другая не претендовала на лишение вас родительских прав, вы должны 70% от своих честно заработанных денег отдавать детям. Вы это делаете? Когда первое было решение суда, там ежемесячный платеж около 90 тысяч должен был я только Ирине платить по алиментам. Ну, все правильно. Соответственно, у меня такой возможности нету платить помимо... Вот смотрите, вы сейчас детский сад не разводите здесь. У вас есть административное наказание. Следующий шаг, если этот долг останется, это 3 года колонии поселения. То есть вы в тюрьму пойдете, понимаете? Ну, я собираюсь ее погасить. Там 500 с лишним тысяч задолженность. Подождите, если вы их сразу погасите, значит, у вас есть деньги? Ну, когда есть, когда нету. Когда есть работа, когда нету. А как это возможно, если Нету вы отец стабильного. 6 детей? Тут надо ежедневно пахать, чтобы твоим детям было что есть. Вот смотрите, мы сейчас... Вот то, что мы сейчас видим, это ваша мастерская, верно? Да. Это вот то, что вы делаете, да? Да, ступени, столешницы, раковины из керамогранита Бедный, изготавливаю. несчастный. Вы устроили в этом доме мастерскую, где зарабатываете не те деньги, про которые сейчас на федеральном канале всей стране говорите. Вы допустили того, что у вас долг по алиментам больше 500 000. Это кто придумал? Все она? А фотографии, где дети с синяками, это тоже она придумала? А фотографии, где она вся в синяках, она тоже нарисовала? Так у меня тоже полно видео, фото, где она и вместе со своей мамой тоже наносили мне побои. То есть они вас били? Ну, я защищался как минимум, но я в ответ никогда не бил. То есть она от счастливой жизни, из шикарного дома за 10 миллионов, от прекрасного мужа взяла и свалила в кризисный центр. Ну, ей же делать нечего, наверное, да? Дело в том, что там немалую роль сыграла ее мама, Какую роль сыграла ее мама? которая объясняла, что все имущество должно быть на тебе, как на женщине. Так как посмотри на мою семью, на мне все, дом, общежитие, все на мне. Вот так и у тебя должно быть в семье. И? Я говорил: Ирина, мы когда знакомились, ты прекрасно видела, что у меня в семье патриархат. За мужчиной последнее слово. Всегда должен За принимать мужчиной решения. последнее слово и дом. Ну, слушай, ну давай честно. Вот если бы ты реально сейчас отдал им дом детям своим, а сам жил бы на каком-нибудь съемном жилье, другой разговор был бы. Вы нам сказали, что ваша бывшая тоже не ангел, и что вам от нее доставалось. И даже предоставили нам видео, вами сделанное, о том, как вы пережили налет и скандал страшный. Давайте посмотрим. Сейчас же! Что за поведение? С какой стати? Ты здесь не живешь. А этот дом на мне официально. До свидания поэтому. Вот, за вот этот причиненный ущерб будешь восстанавливать. Что за вообще? Пойду.
Че? Что ты еще хочешь? Ты че руки распускаешь? Я говорю, что ты еще пытаешься Ты че делать? руки распускаешь? Ты что Может, делаешь? я сюда не зайду? Тепло. Это наш общий дом. И ты не имеешь права меня сюда не пускать. Я понимаю, почему ты меня не пускаешь. Потому что шарaf своих сюда возишь. Смотри, дверь была открыта. Ты взяла, разбила стекло. Разрешал. Если ты думаешь, что я сюда не попаду, я попаду в любом случае и при любых обстоятельствах. Я сюда не обязана разрешения спрашивать, чтобы заходить. Давай, давай. Ты что делаешь? Еще будешь? Ты что делаешь? Пошел. Иди отсюда. Я говорю, вышел из этого дома. И что? Отзовись от меня! Калитку себе бронированную поставил. Стратегический объект под охраной, под видеонаблюдением. Че, и давно вы, девушка, вместе? А что, страшно сказать, что ли? 4 детей не боитесь за спиной у него или 6? А почему вы плачете? Вспомнила, как это все было. Тяжело переносилось. Стресс физический, моральный, как он меня унижал. Он поставил забор, поставил дверь, которую я 3 года просила поставить, когда дети гуляли на улице, выходили на дорогу. Я просила, давай пожалуйста, так. поставь, вдруг что случится. Ты когда приняла решение со мной не жить, да? Последней каплей стало, когда он в дождь открыл колодец, и туда провалилась наша 2-летняя дочь с Зачем водой. ты врешь? Зачем ты врешь это? Ну, это неправда. Если бы была калитка закрыта и была бы щеколда, ребенок бы не вышел за ворота. Раз ты пустила ребенка, почему тогда не смотрела за ребенком? Он сам вывел Ребенок детей и просто в сказал, лужу что упал. пусть погуляют. Никакой не колодец. Зачем ты врешь? Привел мне ребенка и сказал, она упала в лужу. Я ребенка успокоила, она плакала сильно. Насчет того, что в дом не пускал. Раздела давай ее, она вся разберемся с мокрая этого была. момента. А с сапожков прям выливалась вода, как литр воды, наверное, вылился. И я очень сильно удивилась, а вечером старший Ну, наш бегал ребенок, по Николай, лужам и упал. сказал, что Никакого колодца не было там. а Сонечка-то в колодец упала, и спас ее наш сосед, МЧСник Андрей. Большое ему спасибо. Нам Иван рассказывает совсем другие истории о том, какой он отец. И даже видео предоставил, чтобы подтвердить. Давайте глянем. Катает на самокате. Ой, какой молодец, сестренку катает на самокате. Нравится вместе кататься, да? Сонька, тебе нравится, братик тебе катает тоже? Быстро бежишь или едешь? На велобеге ты едешь, да? Кирилла тоже велобег. Что там рисовать получается? Наточить? Ну другой пока возьми. Я вам же все карандашики наточил. Что, докинуть не можешь? Поменьше камушек бери. Вот, Сванька. Весело быть папой на час, да, поснимать классные видеоролики, потом выкладывать это в интернет. Это, конечно, здорово, легко это делать. Но закрой долги, закрой все финансовые вопросы. Впусти в этот дом своих детей. Конечно. И как мужчина организуй себе, там, не знаю, палатку поставь, иди вот, не знаю, поставь палатку, в ней живи, но чтобы дети были в тепле и чтобы у них был кров над головой. Почему вы не можете элементарно, как совесть того требует, решить этот вопрос? Или вам теща ваша бывшая покоя не дает? Вы же сказали, что у вас неплохие отношения были. Ну да, она очень сильное влияние имеет на мою бывшую супругу. А какое она влияние это имеет, я не понимаю. Давайте у Марины спросим. Марина, идите к нам. Здравствуйте. Мне понравилось, какое влияние я имею. Я вам расскажу. Финансовое. Потому что все, что есть у них, это дали мы с моим мужем. Мы зарабатываем,
И все деньги, которые мы зарабатываем, мы везем сюда. Они съемную квартиру сняли в Челябинске, а Ирина должна была на днях родить. И когда их оттуда попросили, я просто не знала, что делать. Представьте себе, пандемия. Мы выехать никуда не можем, ничем помочь не можем. Слава богу, хотя бы банки работали. Мы нашли деньги, тут же их перевели в российские и отправили им 2 миллиона 780 тысяч. Купили они однокомнатную и машину на эти деньги. Понятно. Почему я это делала? Конечно, я сейчас считаю себя, просто не знаю, дурой в конце концов. Как я могла это сделать? А тогда мне казалось, что моя дочь была счастлива, чтобы мои внуки были счастливы. А вы потом еще помогали деньгами, да? Постоянно. Первый раз я приехала на рождение Сони. Это вот вторая девочка ихняя. Естественно, моя помощь нужна была. Все оговаривалось, все. Он был так рад, что я приехала. Я с собой привезла 300 тысяч российскими. Он был рад, по-моему, еще больше. Вот. Но я приехала, и я смотрю в доме. Снаружи он красивый, а внутри черновая. Бетон на полу, не сделанные стены, не сделанная лестница. До сих пор, кстати, не сделанная. Я ему говорю, я не поняла, говорю. Я год назад вам деньги дала на плитку, вы ее купили. Он умеет все это делать. Я говорю, почему нет? То я работаю, то это. Да я вот хочу развиваться, я хочу нанять рабочих. Правильно я понял, что пока вы были денежным мешком для этой семьи, все было более-менее Потом нормально? я стала меньше возить. Я стала после этого не мама, а Марина Николаевна. А до этого мамой были? Мама была. А потом стала еще меньше привозить. Ну вот смотрите, просто я почему спросил. Стало это. Ирина и Иван нам предоставили занятные переписки, в которых ваша роль видна. Давайте послушаем. Ведь не так все плохо было, пока твоя мама не вмешалась в нашу жизнь. Может, попробуем все сначала? Господи, да прекрати винить кого-то. Что ж тебе, мать моя, как кость в горле. Зато как деньги просил, соловьем пел. Я понять не могу. А с чего ты взяла, что только я один во всем виноват, во всех грехах? У нас с тобой толпа детей. В приоритете должны их ставить в первую очередь, а не свои глупые амбиции. И не быть, как твоя мать, хапугой, лишь бы отнять и унизить. Нужно, наоборот, держаться друг за друга, помогать друг другу, думать, как нормальных людей вырастить, воспитать, образование дать им, жилье каждому купить. Вот Ирина нужно о чем думать. Мам, здрасте, вы как поживаете? Я тут навес у себя делаю. Мне, конечно, неудобно, я и так в неоплатном долгу перед вами. Уже и так столько помогали нам. Но все же за спрос не ударят нос, как говорится. Помогите, пожалуйста. Отправила 100 тысяч. Получил? Спасибо, мам, получил. И он вас так часто клянчил? Периодически. Ага. За свет бывало, что нету. Раз отрежут свет. Пишут, отрежут свет. Отправляем. Я не считаю там праздники и все остальное. Естественно, мы всегда отправляли деньги. И не только, кстати, там внукам я отправляла. И, а потом перестали. И все, и началось скандал, и это самое. Начала звонить его мать, оскорблять Ирину. Начал он мне сообщение скидывать, какая Ирина мразь. Вот тут Иван, когда оправдывался, он привел очень странный аргумент. Вся причина их скверной жизни и развода заключается в том, что у вас в семье, в родительской, матриархат, а у него в его семье, наоборот, патриархат. Раз это там патриархат, то вот сейчас я даже странно называть сестру Ивана, потому что уж кто-кто, а она должна была помалкивать. Но раз она приехала, Татьяна, то давайте у нее спросим, как они жили. С ее точки зрения, разумеется. Здравствуйте, уважаемая студия. Я сейчас все вам проясню. Да, прямо все. Марина, ты зачем вот это, Ира, вы зачем это все устроили? Ты почему мне не позвонила? Мы бы все с тобой решили. Тебе же только деньги волнуют. Ты знала, что он детей любит. По-больному ему сделать. И сейчас он просто растерялся и всего не говорит. А я сейчас все расскажу. Давай. Бессовестно ты поступила вообще, Марина. Разве так можно вообще я не позвонила, Нет, подождите, звонила она проблемы выносить на люди? А вы нам Ты могла мне позвонить. Господи. Тебя же только деньги волнуют, а? Вы это уже 500 раз сказали. Видимо, ее Послушайте. они больше всего и Да. волнуют. Рассказывайте, что вы нам должны рассказать. Ну, ей-богу. Все началось с того, когда они познакомились.
Иван только вышел из семьи. То есть Ирина, ну вот его из семьи увела. Ирина совсем не одуванчик. Ну вот как она себя здесь выставляет, Из какой что она семьи бедная, она его битая. увела? Ну вот она занималась боксом. Из какой семьи она его У него увела? для этого был брак. Они уже 3 года были как разведены. Он сказал, я 3 месяца с ней вместе не живу. А как оказалось, просто жена ушла из дома, потому что он все то же самое делал с ней, что и со мной. И Нет, жить в а таких ушла она по условиях какой она не причине? хотела. Потому что он гулял, пил, Нет. не носил денег домой и бил. Вы нам до программы сказали, что Иван для нее был просто паровозом, чтобы она смогла переехать вместе с ним в Россию. Так? Да. Отлично. Ирина, Теперь да, объясните мне. Вот она переехала, использовав его как паровоз в Россию. Получили они гражданство. Да? Зачем рожать ему 4 детей? Ирина... И покупать квартиру за свои деньги Ирина, для него. ну, вот получала от государства пособие, получала элементы от первого мужа. И в планах у нее было получать от него элементы. И жить, и не работать. Когда она забеременела Юрой и Витей, правда ли, что вы отговаривали ее тоже рожать и просили сделать аборт? Да. А куда вы лезете-то? Потому что ну, вот у них очень было финансовое тяжелое положение. Я последнее, что скажу вам сейчас, и все, и попрошу замолчать дальше. Ваш брат живет в доме. Она с четырьмя детьми снимает квартиру. Как по-вашему, это нормально? Это ненормально, но это все подстроено. Как это подстроено? Почему ваш брат просто не съедет оттуда и все? Есть где жить, и там есть квартира мамы. Девушка моя дорогая, вот у вас есть выбор. Либо замолчать до конца программы, либо просто сейчас встать и уйти, если вы не в состоянии молчать. Здесь прозвучало имя Ксении, первой жены Ивана, у которой вы якобы увели его. На программу она, к сожалению, не смогла приехать, у нее занятость высокая, но на связь с нами сейчас выйдет. Давайте ее и спросим, что там было и как. Здравствуйте, Ксения. Здравствуйте. И действительно, она увела у вас мужа? На тот момент, когда Иван с Ириной начали встречаться, мы были уже в разводе официально. А из-за чего разошлись-то, в принципе? И развелись, в принципе, из-за его бесконечных измен. У вас 2 детей, верно? У меня 2 детей. Да. Какой у него долг по алиментам вашим детям? Вы знаете, я не выясняла сумму долга, так как мне сказали, что теперь он является гражданином другой страны. А наши судебники с российскими ничего не могут сделать. Он, переехав в Россию, добровольно перечисляет мне 10 тысяч рублей на детей. Какая-то магическая сумма у него. На протяжении 5 лет. Он на вас руку поднимал? Он поднимал на меня руку, но это было буквально пару раз. И это было уже такие критические точки прямо перед самым разводом, когда я понимала, что это все может очень далеко заходить. И, поменять что-то я не в силах. А вы верите во все то, что рассказывает Ирина, что он поднимал руку на нее, на детей? Я охотно верю, я вам скажу больше, я ее прекрасно предупреждала. Прекрасно, бесконечно, где-то полгода точно я за ней бегала, вот как дура, во все, куда можно, соцсети писала, потому что меня блокировали. Я очень ее просила не связываться. Это правда? Я не знаю, как так получилось. Это правда, к сожалению, я и не верила, думала, что это какой-то... какая-то сумасшедшая Моя жена мама бывшая. Да. в лютых истериках писала его маме, звонила, там чуть ли не приехать хотела. Они не слышали. Это было так, что я обманутая, брошенная, осталась с 2 детьми, никому не нужна. Вот такого красавца потеряла, теперь обиделась и мщу. Теперь вы вдвоем какой-нибудь 3-й дуре будете писать то же самое. А это было. А я ей сказала, было? Это уже было. Да. Нормально. Ну вы же не слушаете нашу сторону, вы же только... Я одну сказал еще слово и вон. Что-что? И если вас сейчас удивляет сестра, вы бы слышали, что может сказать его мама. Да, То есть это я понятно. всю жизнь слушаю, Это что понятно, все слушайте. мужчины гуляют, ничего страшного, потерпишь, ты не первая. Я приходила в них в кровавых слезах просто. Мы с его сестрой ни к одной девушке в браке съездили. Я беременная 2-м ребенком, забирала его вещи от всяких баб. И они сейчас сидят, Ну, ты строят скажи, из себя что это святых неправда. людей. Зачем ты врешь вообще, я не пойму. Ты мне еще скажи, что ты мне не угрожал буквально перед эфиром позавчера, что если я что-то не так скажу,
то ты мне это припомнишь, и алиментов я не увижу, и всего прочего. Он мне писал, сказал, что это все закончится, и я тебе припомню. Вот у меня скоро все будет хорошо, я разверну бизнес, и я тебе вспомню все. У нас есть бантик на тортике. Вот давайте посмотрим ту самую переписку. Ксюш, когда все изменится, а это произойдет в ближайшее время, поверь мне честно, я не буду рядом с теми людьми, которые меня не поддерживали. Правда, Ксюш, хочешь обижайся или нет, но ты привыкла. Дальше своего носа видеть ничего не хочешь. Я дурак глупый, люблю тебя всю жизнь. Из-за этого не смог построить второй счастливый семейный брак. Голову запудрил бедной Ирине, та теперь рвет и мечет. Меня ни с чем оставить. Кто ты после этого? Кто ты после этого? Вы так считаете реально? То есть вы Ирину не любили, по-прежнему любите свою первую жену? Так А что она меня любила, чтобы вот такие действия делать. Ну, вы одну сторону послушали, а вторую Значит, сторону вы не еще раз, я слушаете. тебе говорю, пока твой жлоб живет в этом доме, а дети в съемной квартире, ничего я слушать не буду. Всю программу чесались руки подойти и треснуть вам. Мужчина говорит, многодетный, ну нет такой возможности. Вы понимаете, ваши 4 детей и еще 2, они каждый божий день что-то едят, одеваются, на транспорте куда-то едут. Кто-то им это обеспечивает. Кто? Мать! У которой тоже нет возможности, представляете? У кого бы ни было возможности или есть возможность, дети каждый божий день должны есть. А вы как прекрасно страдать в красивом доме, тогда, когда мать ваших детей ютится и ищет деньги, как накормить своих детей. Это отвратительно. Уважаемые женщины, кто сейчас смотрит эту программу, запомните это лицо. Легко это так сидеть и отвратительный человек рассуждать. из всех. Упаси Господи попасть в вашу семью другой женщине. Хочется сказать, обратиться к женщинам. Надо обращать внимание на поступки, что делает этот мужчина. И хочет ли он детей, да, обсудить этот вопрос. Может ли иметь детей, да, насколько он психологически взрослый, насколько он готов к этим детям. Вот, и поэтому, конечно, что можно взять с такого? Понимаете? Ну, ничего тут не возьмешь. Тут надо просто либо не связываться с такими мужчинами, очень осторожно вступать в такие отношения, не верить словам, смотреть на поступки, смотреть, как он поступал в предыдущем браке, как он относится к своим предыдущим детям, платит ли он деньги. Это все крайне важно. Народ наш мудрый, и поговорка эта старая, но все почему-то помнят только первую часть этой поговорки. Звучит она как «любовь зла, полюбишь и козла». Но вот продолжение никто не помнит. Продолжается она так. Любовь уйдет, козел останется. Девушки, будьте, пожалуйста, избирательно общительны. Папа постарается. Скучал по папе? Да. Мужчина, который год не видел своих детей, как вы думаете? Вот Коля, Соня, папу помнят, да? Сейчас делают перерасчет по алиментам, я полностью всю задолженность закрою. Мы будем делить по закону дом в совместном нажитом имуществе. И поделим это все, как это суд решит. Тут все покрыто черной плесенью, ступеньки полуразрушенные все. Он же признан аварийным. Он признан 22-м. Как вам это удалось? У нас же Урал, 40 градусов мороза, все там взрываются, все батареи, все тонет, все плывет. И вот вода уже рекой бежит вот в садик. Людям говорят, слушайте, дом еще недостроен, не сдан, но вы поживите. Вот, пожалуйста, куда нас должны заселить? Вот в эти трущобы. Все прогнило от сырости. 3 этажа вот так кипяток топит. Потоп есть, а воды в вашем доме нет. Потому что мы затопили подвал детского садика. И что они сделали? Они нас отключают. Нашего дома боятся даже учителя. А Артем какие-то проблемы со здоровьем? Он на индивидуальном обучении. По этим лесенкам они боятся подниматься, потому что они рухнут. К нам приехала еще одна жительница вашего дома. Она заявляет, что страдает не только от безразличия администрации, но и от соседей.